Самый дорогой документальный фильм о Мелании Трамп. На премьеру пришли всем Белым домом. Трамп снова заговорил о провокаторах и об агитаторах. Отзывать федеральных агентов из Миннесоты не будет. А в Калифорнии на слушание в местный совет пришел Бэтмен и просил не давать денег на содержание иммиграционной службы. Куба на грани коллапса. Нефти там осталось не более чем на 3 недели. Не стрелять Трамп уговорил Путина всего до 1 февраля. Подтвердили в Кремле. Зеленский констатирует, россияне энергетику минувшей ночью не трогали. Переключились на логистику. Самоуправление будущего. В немецком городке теперь не нужно часами ждать приема к мэру. За него круглые сутки готов работать аватар. А теперь об этом подробно. Это один день. Не забудьте подписаться и поставить лайк этому видео. Пока в Вашингтоне продолжаются острые политические дискуссии, а вокруг внешней политики и финансирования правительства сохраняется напряженность, Дональд Трамп и ближайшее окружение Белого дома сделали паузу ради светского события. Вечером в столице Соединенных Штатов Америки прошла премьера масштабного документального фильма о первой леди – Мелании. Вместо привычной красной дорожки – черная. Под вспышки фотокамер президент и первая леди вместе появились перед журналистами. А вслед за ними ключевые фигуры администрации Трампа – министры, советники и лидеры республиканской партии. Какая ваша любимая часть фильма? Очень трудно выбрать. Там много сцен, с которыми люди смогут себя ассоциировать. Вы увидите юмор, вы увидите горе, вы увидите моду. Я очень горжусь этим фильмом. Сделать его было непросто. Это нелегкая задача. Я думаю, это будет очень важный фильм. Действительно очень важный. Он показывает жизнь в Белом доме. Это большое событие. Фильм обещает редкий и закрытый взгляд на жизнь Мелании Трамп. От подготовки к инаугурации до возвращения семьи в Белый дом. Создатели называют проект одним из самых дорогих документальных фильмов в истории жанра. Этот фильм — один из самых дорогих документальных проектов в истории жанра. Речь никогда не шла о том, чтобы заработать деньги. Думаю, семья Трамп и так достаточно богата и успешна. Это было сделано для того, чтобы я мог нанять лучшую съемочную команду в мире, лучших композиторов, оплатить лицензии на музыку. Когда вы увидите фильм, вы скажете: «А, вот куда ушли деньги». Здесь нет никакой коррупции. Меланию волновало только одно — сделать по-настоящему хороший фильм для зрителей по всему миру. Документальная лента выйдет на стриминговой платформе позднее в этом году и, по словам продюсеров, будет доступна зрителям в десятках стран по всему миру. В Соединенных Штатах Америки назревает новый шатдаун. Демократы в Сенате пригрозили заблокировать финансирование Министерства внутренней безопасности, если Белый дом не согласится ограничить полномочия миграционной службы ICE. Стороны ведут переговоры, однако компромисс пока не достигнут. Есть хорошие шансы, возможно, будет двухпартийная поддержка. То есть шатдауна не будет? Я не знаю. Сейчас все в процессе. Вы продвигаетесь в переговорах с сенатором Шумером по вопросу ДХС? Последние пару дней у меня очень хорошие отношения с сенатором Шумером. Мы хорошо ладим. Мы пытаемся сохранить работу правительства и посмотрим, что будет. Все в процессе. Насколько вы уверены, что финансирование правительства будет утверждено завтра? На данный момент не очень уверен, если честно. Сенат сегодня вечером занимается своим процессом. Мне предстоит принять непростые решения позже сегодня. Как быстро возвращать членов Палаты представителей, если они пришлют нам пакет документов? Я бы хотел, чтобы они проголосовали по 12 законопроектам, которые мы приняли в рамках обычной процедуры, и на двухпартийной основе. Это было серьезным достижением. Я призывал коллег в Сенате сделать именно так, а уже после финансирования правительства обсуждать вопросы Министерства внутренней безопасности и иммиграционного контроля. Посмотрим, что они решат, пока вердикт не вынесен. Если стороны не смогут найти компромисс, то в США может начаться очередной шатдаун. Спустя всего 2 месяца после завершения предыдущего, продолжавшегося 43 дня. Отзывать федеральных агентов из Миннесоты Дональд Трамп не планирует. Об этом он сказал на премьере фильма «Мелания». Вы собираетесь отозвать иммиграционных агентов из Миннесоты? Мы хотим сохранить безопасность нашей страны. Мы сделаем все возможное, чтобы защитить ее. То есть отзывать не будете? Нет, вовсе нет. Позже Дональд Трамп в социальной сети Truth Social написал, что Алекс Предди, мужчина, застреленный федеральными агентами в Миннесоте, был агитатором и, возможно, мятежником. Агитатор и, возможно, мятежник. Акции Алекса Предди резко упали после публикации видео, на котором он кричит и плюет в лицо очень спокойному и полностью контролирующему ситуацию офицеру ICE.
а затем безумно пинает новый и очень дорогой правительственный автомобиль, настолько сильно и яростно, что задний фонарь разлетелся на куски. Это было настоящее проявление жестокости и гнева для всеобщего обозрения. Безумный и вышедший из-под контроля. Офицер ICE оставался спокойным и хладнокровным, а это совсем непросто в таких обстоятельствах. Сделаем Америку снова великой. Напомним, трагический инцидент с гражданином США Алексом Претти стал вторым с участием агентов иммиграционной и таможенной полиции в Миннесоте за этот месяц, что вызвало общенациональный резонанс. Согласно внутренним указаниям, изученным агентством Reuters, в среду 28 января офицерам IC в Миннесоте было предписано избегать взаимодействия с агитаторами в ходе реализации иммиграционных мер, проводимых в рамках жесткой политики Трампа. Мужчина в костюме Бэтмена появился на заседании городского совета в Калифорнии. Он потребовал, чтобы власти города не сотрудничали с иммиграционной службой ICE. Выступая эмоционально и резко, он обвинил членов Совета в бездействии и заявил, что их решения могут стоить людям жизни. Одного из советников он при этом отдельно поддержал. Выступление прошло во вторник, 27 января. Оно прозвучало на фоне жесткой критики в адрес ICE после недавних инцидентов со стрельбой, в результате которых погибли 2 граждан США. Что, черт возьми, мы здесь вообще делаем? Серьезно, у вас были месяцы, чтобы подготовиться к этому грядущему событию. Мне плевать, что это нарушает регламент. Люди умирают на наших улицах каждый божий день в этой стране, потому что мы позволяем федеральному правительству помыкать вами. Посмотрите мне в глаза. Может ли кто-нибудь из вас прийти домой к своим детям и сказать им, что вы сделали все возможное, чтобы защитить их одноклассников, защитить их бабушек и дедушек, защитить их самих? Я не думаю, что можете. За исключением Пака. Спасибо. Это должно было произойти 2 месяца назад. Но вы все еще можете все исправить и реализовать каждую политику, указанную на этом маленьком листке бумаги. Прямо сейчас. Сделать это до Супербоула, до того, как, возможно, сотни людей в масках придут в наш город и начнут убивать людей. Куба оказалась на грани энергетического коллапса. По оценкам экспертов, запасов нефти на острове осталось всего на 15-20 дней. После ужесточения санкций США фактически прекратились поставки из Венесуэлы, главного источника топлива для страны. Единственная партия, полученная в январе из Мексики, оказалась слишком маленькой, чтобы покрыть даже базовые потребности. Импорт нефти сократился в разы, а существующие резервы стремительно тают. Если новые поставки не поступят в ближайшее время, страну ждут усиленные отключения электричества, дефицит топлива и новый удар по экономике, которая и без того переживает один из самых тяжелых периодов за последние годы. Вы пытаетесь задушить Кубу? Я не знаю. Слово «задушить» звучит слишком жестко. Куба — страна в упадке, и ее действительно жаль. С людьми там обращались очень плохо. У нас много кубино-американцев, с которыми обращались крайне несправедливо, и они, вероятно, хотели бы вернуться. И нет, я не пытаюсь этого делать, но похоже на то, что такая система просто не сможет выжить. Думаю, Куба не сможет выжить. Накануне введенного США запрета на поставки нефти на Кубу, президент Мексики Клаудия Шейнбаум заявила, что страна продолжает отправлять топливо в рамках гуманитарной помощи. По ее словам, речь идет о суверенном решении Мехико, а информация о приостановке поставок появилась из-за неверной трактовки в СМИ. Существует 2 канала, по которым нефть поставляется на Кубу. Первый — это контракты, которые компания Petróleos Mexicanos заключает с определенными структурами кубинского правительства. Это один путь, и в рамках такого контракта, как я уже говорила, Pemex выполняет свои обязательства в момент отправки груза. Второй канал — это гуманитарная помощь, которая также включает поставки нефти. Отправка гуманитарной помощи — это суверенное решение Мексики, и Pemex выполняет свои контрактные обязательства после отгрузки. Я никогда не говорила, что поставки были приостановлены. Они не прекращались. Это была последующая интерпретация, появившаяся после публикации в одной из газет. Поэтому гуманитарная помощь Кубе, как и другим странам, продолжается. Премьер-министр Великобритании Кир Стармер высоко оценил экономические выгоды перезапуска отношений с Китаем во время визита в страну. На встрече британско-китайского бизнес-форума в столице Китая, Пекине, он заявил, что его очень теплые встречи с председателем КНР Си Цзиньпином привели к реальному прогрессу. Стармер приветствовал соглашение о безвизовых поездках и снижении тарифов на традиционный шотландский крепкий напиток, назвав их по-настоящему важным доступом, символом того, что мы делаем в рамках этих отношений. Вчера у нас прошли ключевые двусторонние встречи с председателем Си и также с премьером Ли.
Очень теплые, очень хорошие встречи, именно тот уровень взаимодействия, на который мы рассчитывали от имени обеих наших стран, чтобы развивать всеобъемлющее и стратегическое партнерство, которое будет долгосрочным и стабильным. На самом деле, я добился реального прогресса, потому что Великобритании есть что предложить, и я смог это четко обозначить. В результате нашего взаимодействия мы вдвое сократили тарифы на виски, а также добились безвизового въезда в Китай для британцев. Это действительно важный доступ и символ того, что мы делаем в рамках этих отношений. Я фундаментально убежден, что чем больше мы взаимодействуем, чем больше обмениваемся, чем активнее используем открытие доступа к возможностям в бизнесе, искусстве, культуре и во многих других сферах, тем сильнее мы выстраиваем взаимное доверие и уважение, которые так важны. Стоит отметить, что визит британского премьера в Китай проходит на фоне непоследовательных угроз торговых пошлин со стороны президента США Дональда Трампа, а также его заявление о намерении взять под контроль Гренландию, автономную территорию Дании. Эти заявления встревожили давних союзников США, включая Великобританию. В Вашингтоне же, отвечая на вопросы о сближении Британии с Китаем, Трамп заявил, цитата, «Ну, для них это очень опасно». Энергетическое перемирие между Украиной и Россией официально вступило в силу. В Кремле подтвердили, что российская сторона согласилась временно воздержаться от ударов по энергетической инфраструктуре по просьбе Дональда Трампа. Действительно, президент Трамп обратился с личной просьбой к президенту Путину воздержаться на неделю до 1 февраля от нанесения ударов по Киеву с целью создания благоприятных условий для проведения переговоров. Вот что я могу сказать по этой теме. Президент Украины Владимир Зеленский сообщил, что в ночь после объявления перемирия ударов по энергетическим объектам действительно зафиксировано не было. За прошедшую ночь ударов по энергетическим объектам не было, однако еще вчера днем были поражения именно энергетической инфраструктуры в нескольких регионах. Сейчас фиксируем переориентацию российской армии на удары по логистике. Также продолжаются удары дронов по обычной жилой застройке в городах. Было применено и баллистическое ракетное вооружение по Харьковской области. Повреждены склады обычного гражданского производства, и это американская компания. В Запорожье шахеды ударили по одному из районов города. Почти круглосуточно продолжаются удары FPV-дронов по Херсону, по городам Днепропетровской области и больше всего по Никополю. Сложная ситуация в приграничных районах Черниговской, Сумской и Харьковской областей. Несмотря на заявление об энергетическом перемирии, ночь прошла под массированной атакой беспилотников. По данным воздушных сил Вооруженных сил Украины, российские войска выпустили 111 дронов и одну баллистическую ракету «Искандер-М». Силы противовоздушной обороны сбили около 80 беспилотников. Часть целей достигла территории Украины. Накануне вечером Владимир Зеленский подтвердил факт достижения договоренности о прекращении ударов по энергетической инфраструктуре и крупным городам на период зимних холодов. Он поблагодарил Дональда Трампа за посредничество. По словам президента США, перемирие должно продлиться неделю. Дональд Трамп ранее заявил, что лично обращался к Владимиру Путину с просьбой воздержаться от ударов по Киеву и другим украинским городам. При этом Зеленский подчеркнул, что прямых договоренностей между Киевом и Москвой не было. Также президент Украины отметил, что происходящее нельзя считать полноценным соглашением, и добавил, что действия Украины будут зеркальными. Мы можем считать это возможностью, а не договоренностью. Если Россия не бьет по нашей энергетике, генерирующей или любой другой, мы не будем бить по их энергетике. На фоне обсуждения перемирия Владимир Зеленский также сделал ряд заявлений по возможным переговорам и будущему войны. Он подчеркнул, что Украина не готова к компромиссам, которые могут привести к утрате территориальной целостности. Украина не готова к компромиссам, которые ведут к нарушению территориальной целостности. Мы не отдадим россиянам Донбасс и Запорожскую АЭС без боя. По Донбассу компромисс пока не найден. В Кремле, комментируя заявление Зеленского, заявили, что его слова о намерении не сдавать без боя Донбасс и Запорожскую АЭС вызвали вопросы. Естественно, мы видели эти заявления. Здесь первое, в этом контексте, конечно, нужно обратить внимание на то, что Запорожская атомная станция уже более 2 лет находится под контролем Российской Федерации. И здесь один вопрос. Означает ли это, что киевский режим собирается с боями пытаться отбить эту атомную электростанцию? И собирается ли он атаковать
атомную электростанцию. Вот. А что касается Донбасса, то динамика на фронте говорит сама за себя. И здесь больше вряд ли стоит что-то добавлять. Зеленский сообщил, что американская сторона предлагает вариант компромиссного решения в формате свободной экономической зоны. Однако вопрос контроля остается принципиальным. Украина должна контролировать территории, которые удерживает сейчас. Глава государства также заявил, что запланированная на воскресенье встреча с российской стороной в Абу-Даби может быть перенесена. Я не знаю, когда будет следующая встреча. Она должна была состояться в воскресенье. Мы договорились, что встреча будет в Абу-Даби. Но дата или место могут быть изменены, потому что, по нашему мнению, что-то происходит в ситуации между Америкой и Ираном, и эти вещи, вероятно, могут повлиять на дату. Комментируя возможность личной встречи с Владимиром Путиным, Зеленский заявил, цитата, «Встреча с Путиным в Москве невозможна. Пусть приезжает в Киев», на что в Кремле уже ответили. Инициатива встречи ранее исходила от Зеленского, а не от президента России. Жители Киева выразили сомнение в том, что так называемое энергетическое перемирие продлится долго. Опрос на улицах столицы провели журналисты Reuters. Я не доверяю ни Путину, ни Трампу. Поэтому думаю, что даже если сейчас он будет соблюдать договоренности, он накопит ракеты и все равно продолжит обстрелы. Цель Путина — уничтожение Украины, и все, что мы можем делать, это сопротивляться. Иначе Путин и Трамп, я считаю Трампа союзником Путина, продолжат стремиться к переделу мира. Он не выполняет договоренности. Он никогда не выполнял ни собственные идеи, ни предложения, вообще ничего. То есть вы думаете... И я считаю, что нет. Украинскому народу столько всего обещали, столько всего происходило, и, к сожалению, эти обещания не выполняются. Я считаю, что нет, потому что я вообще не доверяю этому человеку. Он не соблюдает никаких соглашений, поэтому думаю, что нет. Он вообще не тот человек, которого можно допускать к власти. Видно, что у него нет жалости ни к собственному народу, ни к другим, ни к кому. В Польше подписан контракт на поставку систем борьбы с беспилотниками. Документ подписали представители Агентства вооружений Польши, государственного оборонного холдинга ПГЗ и норвежской компании Kongsberg. Речь идет о создании многоуровневой системы противовоздушной обороны, способной обнаруживать и уничтожать дроны, а также реагировать на самолеты и вертолеты. Поставки оборудования запланированы на ближайшие годы. Сегодня мы становимся свидетелями абсолютного прорыва в эффективной и результативной защите восточной границы Польши, Европы и НАТО. Речь идет о самом уязвимом ее элементе — противовоздушной обороне. Прежде всего, защите от современных методов агрессии, с которыми мы уже сталкивались, в том числе в польском небе в тот роковой день, 10 сентября, когда Польша подверглась атаке флотилии российских беспилотников. Обеспечение безопасности восточной границы – ключевая задача для безопасности Польши и Европы. Это ответственность всей Европы и НАТО. Польша несет на своих плечах ответственность, расходы, организацию, все, что необходимо для обеспечения безопасности польской, европейской и натовской восточной границы. Это целая система взаимосвязанных средств поражения и сенсоров, которые реагируют на воздушные угрозы, включая самолеты, вертолеты и, прежде всего, угрозы со стороны беспилотных летательных аппаратов. В немецком городке Бютельборн у мэра появился цифровой двойник. Он выглядит как настоящий глава города и говорит сразу на 28 языках. Жители могут задать ему любой вопрос о справках, детских садах или уборке снега. Можно писать или говорить. Ответ приходит сразу. Аватар работает круглосуточно и не устает. Телефон больше не занят. Письма без ожидания. Настоящий мэр говорит, сходство почти полное. Не хватает только местного диалекта. Создание виртуального мэра заняло меньше часа. При этом он не собирает личные данные. Все по правилам. В городе живут люди из разных стран. И теперь власть говорит с ними на одном языке. Буквально. К какому времени тротуары должны быть очищены от снега? В Бютельборне тротуары должны быть очищены от снега к 7 утра в будние дни, а обязанность по уборке и посыпке действует до 20:00. Я бы сказал, что он очень близок к оригиналу. Иногда речь немного прерывистая, но я узнаю себя в движениях и манере речи, за исключением того, что он не говорит на гессенском диалекте.